Президент Украины совершил большую ошибку сегодня на переговорах с Трампом, заявляю официально. Вы заметили расклад сил? Зеленский один, а против него два вот эти вот Коршина собрались и пытались его заклевать. Вот он сделал большую ошибку. Ему надо было взять с собой Олега Лешко. И Олег Ляшко ей бы все четко рассказал. Кто есть кто, почем рубирует в Вашингтоне. И вообще, кто подлюка, кто не подлюка. И чем вообще едят бутерброды. Вверх колбасой или вниз, или вниз колбасой. Вот, вот это вот единственная ошибка нашего президента. Ребята, все будет нормально. Посмотрите, какая реакция у мира у тех же американцев, у американских политиков, сенаторов, ребята, все будет добро. Все поддержат Украину. Это позорный день для Трампа. Я же говорю, в России там чешут репы и, и думают, что им делать дальше. Неизвестно, что завтра он откинет, а будет. Но это цирк надо, правда. Вдвоем серии давай вот долбить. Именно тюн, тюн, тюн. Ну куда это? Это дипломатия. Специально же вывели на телекамеры, да? На телекамеры выходят, когда все краеугольные углы уже Обойденные, когда все аккуратненько, и когда уже все знают, кто что будет давить. А это спецом вывели для того, чтобы создать прецедент. Создали. Но создали себе позор на свою голову. Посмотрите, все будет хорошо. Нет сомнений никаких. Это позор, еще раз повторяю, для Америки в лице их президента и его помощника. Президента и его молодой команды. Всемогущего миротворца в кавычках. Где-то так. Что не друзья? Трываем острей. Все буде обов'язково добре, ми обов'язково переможемо. Зло обов'язково буде покарано і тільки так. А інакше на що ми живемо? От навіщо ми живемо на цьому світі? Щоб отакі от один в Кремлі, а другий в Білому домі намагались нас розмазати, да? розчинити на молекули? Ні, ребят. Ми люди і ми від Бога, а вони, мабуть, не від Бога. Тому. Я не сомневаюсь в том, что у нас обоевского все будет добре. Заходите к нам на стрим, друзья, пообщаемся и на эту тему тоже. Приблизительно в пол одиннадцатого. Жду вас у себя на канале на стриме. Всем добра, слава Украине, все будет добрым.